Рассаживайтесь, пожалуйста. Уже завтра они поженятся. А кто он такой? Моя любовь с детского сада. Нет никого лучше него. Вы со стороны жениха? Я лишила его невинности. Я посмотрю ему в глаза и спрошу, уверен ли он в своем выборе. Вообще-то на свадьбе уже слегка поздновато, не? Я только что женился. Это просто другая вселенная. Есть миллионы вселенных. Сзади! У меня такое странное чувство, будто я это все вижу не впервые. Уже встала? Теперь я точно знаю, что уже была на этой свадьбе. Это мой друг Антон. Очень рад. Я тоже когда-то был ее хорошим другом. Может, тебе просто уйти? В том-то и дело. Я так не могу. Я должна что-то сделать. Черт! Ха, я думал, ты на свадьбе. Сегодня не пойду. Посвящу день себе. Если я сейчас снова засну, ты не вспомнишь, что было вчера. Или позавчера. Ты явно что-то замышляешь. Неправда? Правда. Я спала со своим соседом по квартире, причем не один раз. Он тебе нравится? Я не знаю, да, очень. Пожалуйста, уходи со свадьбы и больше не возвращайся. Горько! Скажи ей правду. Сзади, оставь их в покое, они так решили. Нет! Да что с тобой? Ты с ума сошла? Антон! Он умер? И снова горько. Пожалуйста, скажи, что мне делать. Да ничего. Просто улыбайся. Смотрите в кино.